Ось профільна статина про подушки, розглядається при сутності суду, як продовжується на трійної відповідальності. Під час сутності цієї справа може бути розглянута в лише випадку, як повідомлення про своєчасне сповіщення, про місце і час розгляду справи, якщо в нині не шукав питання про відкладення розгляду справи. Ну, что вы скажете? Шо? Ну, смотрите, ситуация здесь довольно простая. Полиции в базе есть информация, по-моему, ну. согласно которой они вас должны доставить. Э... Ну так это же не не закон, это То есть, если меня доставили смотрите, в полицию, смотрите, другой это, другой вопрос. в подальшем подальше вы можете обжаловать действия полиции, действия военкомата и всех остальных лиц. Угу. Но ну, а на данном этапе составлен протокол административного задержания, они вас задерживают, доставляют согласно их предписанию. Вот и все, что происходит. А в дальнейшем вы можете обжаловать все действия у Угу. А На данном этапе, если вы будете сопротивляться, то еще и уголовную статистику нарисуете. Ну, сопротивляться как бы никто не будет, но ну, опять я же, что продолжить. Никакого... хотел сказать... Давайте, давайте, давайте. ладно. Сейчас. Василий Викторович, где приехала вас нормально, просили да. приехать до... РЦК и там рассказать, че тримало, не тримало. Ну, было же такое? Ну, было ж. Ну, вы ж, как забажали, чтобы выписали протокол затримания, как бы, правильно? Да. Также, согласно статья 63, особо не все дальности, за это могут показания в пояснении, что до себя, членов его семьи, близких, родичей, а около которых обозначается законом. Доброе. Так, иди сюда, пожалуйста. Протокол, что у вас отримали, статьями, что вы зачитывали. распишитесь, пожалуйста. Так, а обязательно расписываться мне, если вот протокол затримания? Ну, в присутствии двух свидетелей можно не подписывать, это ни, ни к чему особенно, как бы. Да. Ну, да. Статьи зачитали. ну зачитали. Не, ну так, ну давайте тогда не буду, если ни, ни к чему не ведет, тогда не буду расписываться. Все. То есть адвокат сказал, значит, все. Так, что тогда? Давайте допишем туда заяву вот это, да? Все. Да, давайте, да. Сейчас...